Так, сегодня у нас 25 октября. Вчера был у нас сильный цунами, блядь. Это вот последствия. Ветрюган, блядь, долбаный. Сейчас мы это все накроем. Что у нас там с рулевой, думаю? Крыша творится. Ну, сорвала чуть-чуть. Сорвала. Ага. А на доме? Что у нас там на доме? Ну, домик нормально. Теплица стоит на месте. Ну, забор маленечко полег. Ну-ка, с этой стороны что там? С этой стороны не видать. Ну, вроде нормально. Вить, там чуть-чуть порвало. Порвало чуть-чуть. Ага. Блять, ебаный колдоебина. Да ебаный ты ебастос, а! Сука, блять, эти крючки нахуй везде, блять! Нехуй втыкать их. Вон там маленечко упал забор.